собралась и направлена. Они или там, они вот каким-то козлячьим тропом там пришли. Это не так, и вернее же козлины. Да, вот, такими бородами смотрят, а там огромный стол накрыт, и сидит человек. Сашка, что ж ты делаешь-то, гадина? Саша, Саша. Саня, на чудо. Кетчуп поставил, молодец. Ничего еще не ставил. Там кетчуп действительно. А это не грибы, вот, грибы же, наверное. Нету грибов. А в черном такие, что это? Это не грибы, это рыба. А, караси, что ли? Караси только ты поела, нет? Пойдем туда, Саша. Пойдем к деду. А да, к деду. Побежали. Саш, ты что делаешь? Да, может, кемалиш добавляет в еду, а? Да, давайте всем полы. Сейчас, потому что с ребрами можно с каждого полоть кемали, а же кемали едят просто как... Три брата акробаты. Крикни Илону, Илон, Саньку поверни, Жень. Помаши ручкой. Подарок соберите! Нет, давай, иди, давай. А кто еще у вас? У тебя в конце, у
Вот и дом, ты отдыхаешь, и мне поздно. Сейчас поем все хоровод, ходим в елочки и будет играть музыка. На ком заканчивается музыка, да, и вокруг будет бутылка пива. На ком заканчивается музыка, все прибывает. Сейчас поем всем хоровод. А я-то сейчас умрю, смотри только. Давайте, рассказывайте. Как сигара? На, держи. Нормальная. Вообще изумительная сигарета. Опять я на углу сел, конечно. Опасно мне на углу садиться. Где женаты? Где? Я еще холостой. Я вообще ровно, как положено, все. Ну, я тоже практически нормально. Не, хороший. Вот знаешь, в конце вот так вот. Не ее к черту, а. Вот так вот остается маленько, но вообще нельзя. Нельзя даже затянуться, вообще сильно крепко. Гадочная есть гадочная. Да, ну. Мне нравится. Ненавижу сегодня. Вечер явно не задался. Господи, боже мой. Выключай, ладно. Ёма, все свои шрамы-то хоть убери. Еще и повернулся так, ё-моё. Ну я что, виноват, что ли, Ёма? Прямо мужчину украшают. А кого там что наблюдаешь? Другой стороной. Ну все, мужик. Все. Наверное, фрагментик снял. Поняла? Девочка, по-хорошему прошу, верни телефон. Мне еще тетя звонит надо. Новый год, елочка. Горит. Я не брал твой телефон. Что-то мне не нравится. Ой, не сдавайся. Громче сделай. Давай быстрее. Ты что, впереди включила? Давай. Держите за меня быстрее. Давай, давай. Привет, да. Загорел? Мам. Ну, как интересно, смотри. Thank you.
я адреса знаю. Сука, надо же, блядь, ебучим зубам. Я его записываю, ты чё? Где? Вот, я не обязательно. Да, правильно, правильно. Ну, блин. Ну не пьете шампанское себе. Тебе это знаешь. Ну какой, дай мне пробовать. Я вас выпил. Уже выпил, еще напиться. Ты опьянеешь. А это что? Что вам за это? Не, у меня есть, не надо. Это есть. Ну это газировка. Газировка, а сок. Сок такой, да? Ну хороший, да, вкусный? Ну, свою бутылку добра. Допивайте. О! О! Я просто не понял. Да, я сам был. Но песни моей молодости. Помнишь, будешь попивать? Лай, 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 лай
возьми. Ну возьми. Ну возьми тот тройник, какая хуй разница-то? Нахуя тебе это включил? Ну зачем его этот? А какая разница? Нам этот нужен. Да бери ты, бери, господи боже. Уже все равно, если взяла. Все, включайте телевизор, смотрите, там песни поют. А мы пока поиграем. Поверьте, просто-напросто попал. И я еще вам про радару не сказал. Край, мирный край, под надворами умеет писаться. Клой, my baby cry, рыбно мотит по моему земля. Алло, Галочка, ты сейчас умрешь. Потрясающая новость. Пальцы бросил свое кино. Ну и он говорил, не полететь с ним. Моя любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко, нелегко повстречаться с ней. Вы Пальцев, великий режиссер. Кальцев. Какая разница? Я ведь между... Как там случилось, чтобы... Ты что делаешь? А я вот тоже не знаю. Я не вижу там. Чем? Не нужно. Правильно. Конечно. Ну, я говорю, да. Володька? Да, ты можешь научить учиться, да? Так. А что там так светло? Зейка, Зейка. Зейка, Зейка. Ты накроил, все? Да? Конечно, я уже вас как нахуй не 20 не мою уже. А то хуй знает, может меня грохнут, блядь, в этом парень. Нет, всю стол. А, даже... Женя, сядь. И фоточку я нету, ё-моё. Конечно, хоть и снимаю, блядь. Ну ты чё, дура?
Вань, снимай. Тебе снимать. Давай, Борь. Опаньки. Давай. Давай. Какой Сашка, я не Володя.